смотрите, к счастью, я не имел никакого отношения до этого к каким-либо общественным организациям. Я этих людей видел всех вот этих. Ну, допустим, Стаса и Беронежка я уже вижу давно, они приходят и постоянно дискутируют. До этого я этих людей не видел никогда. А для меня это просто люди с фамилией и именем. Без политической принадлежности, без каких-то исторических э -э событий, которые происходили. Это люди, которые пришли на конкурс и принесли свои проекты. И вот тот, кто принес лучший проект, кто-то получил лучшую оценку комиссии. И оценка комиссии – Каждый проект. Типа вы что он... в мы просуществовали, получили сарейкинговый, мы сказали, что процент этих проектов более-менее нормального качества. Все проекты были такие слабые, но мы более-менее. Остальные это просто неправда. Вот это, которые не проект, мы не против. Мы сделали, его, мы отрежем. Так ну, получилось просто все равно, что именно политические организации получили такую да, Потому что они работают а, реально. Нет, а, а, а а а так все работают, все. В... Работаем, потом... да, Смотрите, да. как он